Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, здравствуйте. Добрый день. Приятно бывать у вас в гостях. Спасибо вам за приглашение. 7 марта начинается Великий пост. Это особое время для православных верующих. В начале нашей беседы я предлагаю обсудить эту тему. Отец Филарет, скажите, пожалуйста, как подготовиться к этому событию? Какими мы должны подойти к Великому посту? Что он символизирует? Ну и, конечно, главный вопрос, как правильно соблюдать Великий пост? Из года в год есть в церкви, христианской церкви, традиция перед встречей праздника Пасхи совершать 40-дневное постное, как мы называем, поприще, то есть путь. Но исторически, безусловно, пост, он был установлен еще в ветхозаветные времена. Читая Евангелие, братья и сестры знают, что Господь перед проповедью постился 40 дней в пустыне, да? И во знаменование того, что Он показывает нам пример, также мы верующие с древних времен, потому что установление поста перед Пасхой, перед Светлым Христом, воскресением, это тоже древнее установление, первые века христианства он уже упоминается. Безусловно, для нас это время особого настроя внутреннего, это время для покаяния, это время для исправления своей жизни. Потому что у каждого из нас есть какие-то слабые стороны, с которыми мы должны не мириться, а бороться. Потому что грехи различные, и любой грех, он оказывает влияние на человека. Будь то грех осуждения, будь то грех злобы, будь то грех ненависти, да, и прочее, прочее. То есть огромное количество этих моментов, которые мы, верующие люди, должны, безусловно, знать. Как проводить пост? Безусловно, пост начинается с молитвы. Мы приходим в храм Божий на прощенное воскресенье, чтобы получить благословение от священнослужителей на пост. Первая неделя Великого Поста, она особая по напряженности. Более того, утром, вечером совершаются постовые богослужения, а вообще первые 4 дня первой недели поста совершается чтение канона Андрея Критского. Верующие очень пытаются приходить на эти службы, потому что там все о покаянии, там все о людях, все о нас. Примеры приводятся для подражания и прочее. И, безусловно, пост, вот мы всегда говорим, пост не только воздержание от чего-то, от какого-то вида пищи, да? Молочное и мясное. Молочное и мясной. Мы, наверное, может быть, и вы потом зададите вопрос по поводу, есть ли какие-то исключения из поста, то есть кому нельзя поститься, и не нужно этого делать. Вот. Но, безусловно, пост – это, конечно, духовное, внутреннее трезвение, отказаться от просмотра каких-то программ увеселительных, да, больше почитать Священное Писание. То есть, вот, наверное, провести это время с пользой, и для себя, и для других людей всегда советуешь выйти из поста, надо от чего-то освободиться, стать легче немножко. Ну вот раз уж мы заговорили об ограничениях, вот, что касается, например, беременных женщин, кормящих, да, пост всегда болящих, вот как для человека здорового. Если человек находится в больнице, он должен кушать все то, что ему дают. Первое, да. Если, как вы говорите, женщина, которая имеет под своим сердцем уже детей, беременные, конечно, они тоже должны думать не только о себе, они должны думать и о том ребеночке, который у них находится, и, безусловно, и чадо маленькое, оно должно получать определенные и витамины, да, и вещества, необходимые для развития. Поэтому, да, для беременных женщин тоже пост снимается. Путешествующий человек, да, человек, который, допустим, находится в армии, то же самое, нужно кушать то, что дают. То есть, когда человек обременен какой-то ответственностью, то безусловно. Но здесь тоже нужно понимать, допустим, люди работают в школе, вот преподаватели наши, как им поститься, когда они приходят в столовую и кушают то, что дадут. Вот то, что им дают, пускай они кушают. Но можно же выбрать, да, из мясного можно, допустим, выбрать только рыбное, да, покушать там рыбную котлету. Ну, это, конечно, мелочи, но для людей они часто важны. Вот когда приходим домой, да, дома, конечно, должна быть постная пища, сообразно того, как человек на нее настраивается. Еще раз хочу сказать, пост – это не голодовка, это не диета, а пост – это исправление своей жизни. А какими мы должны подойти вот к этому событию, к Великому посту? Как вот подготовиться морально? Да, с решимостью вот что-то исправить в своей жизни. С решимостью, может быть, больше стать прихожанином какого-то храма. Постепенно снимаются все наши эти ограничения, постепенно люди
уже переболев, привыкают к тому, что в нашей жизни появился еще один вирус. Вот, поэтому все потихоньку встает на круги своя. Поэтому, понимая, что мы пережили, мы, конечно, должны стать и ближе к Богу, ближе к церкви. Для нас, не для кого-то мы это делаем, а делаем прежде всего для себя. И начиная пост, конечно же, нужна решимость и желание, чем мы будем заниматься, от чего мы будем освобождаться и с чем будем бороться. Спасибо большое. Ну а теперь пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. Их нам посылают со всех уголков России благодаря телеканалу «Союз». И первый вопрос от Евдокии из Санкт-Петербурга, как раз продолжение темы по поводу прощенного воскресения. Православный мир скоро войдет в поприще Великого Поста, который предваряет церковный праздник Прощенное Воскресенье. Этот праздник совпадает с широкой Масленицей, которая также любима в нашей стране, в России. Скажите, пожалуйста, как вы и церковь в целом относятся к празднованию Масленицы в той части, когда православные верующие сжигают чучело на костре? Ведь это языческий ритуал. Одобряет ли это духовенство? Конечно, мы не одобряем это. Это пережитки нашего давнишнего прошлого, потому что празднование Масленицы в языческом мире тогда у наших славян, конечно, было связано с переменой времени, наступления весны и все прочее. Для нас масленичная неделя – это неделя, которая ужесточается перед постом. Допустим, эту вот неделю, не кроме блинов, конечно, уже верующие не вкушают мясную пищу. Поэтому для нас масленица, вот этот период, вот эта неделя, масленичная неделя перед прощенным воскресением, это наоборот время уже как бы ужесточения своей жизни. А когда люди идут на площади, начинают жечь там чучело, гуляние, все прочее, это, конечно, не соответствует духу христианскому. Поэтому мы не ходим на такие вещи и людям, конечно же, не советуем. В нашем календаре есть огромное количество праздников, на которых можно отдохнуть в свое время, в положенное время. Поэтому, конечно, отрицательно это совершенно не нужно. И это же самое, наверное, можно сказать о празднике Ивана Купала, когда через костер прыгают. Да, то есть у нас же есть вот это наследие. А почему христианство, приходя, вот эти даты как бы не вычеркивало? Потому что в эти даты вписывались христианские события, христианские какие-то праздники, была христианская мотивация. Потому что вот если брать с мирской точки зрения, да, наступление весны, все тает и все прочее, а мы всегда переходим, и пост же начинается весной. Весна для души. Да? Пост всегда часто называли весенняя душа. Время, когда душа может преобразиться, она может заново переродиться, какие-то, как я сказал, да, побороть себе. Человек должен слабости или неточности в своей духовной жизни. Вот. Поэтому христианская церковь, она одухотворяла эти даты. И они меняли смысл и свое назначение. Спасибо. К сожалению, жизнь и смерть, они всегда ходят рядом. И многих наших телезрителей, прихожан, людей интересует, что же будет после нашей земной жизни. Поэтому я сегодня отобрал вопросы, которые как раз вот на эту тему. Мария из Петрозаводска спрашивает. Считается, что о покойниках нельзя говорить плохо. Скажите, пожалуйста, почему? Потому что это грех осуждения. Вообще о всех нельзя говорить плохо. Не только о покойниках, а о людях, которые перешли в иной мир. Зачем осуждать то, что уже нельзя исправить? Потому что человеческий путь заканчивается, жизненный путь, но он продолжается в другом измерении, в другом мире. Да? Душа переходит в вечность, где она вечно будет пребывать. А когда мы начинаем вообще рассказывать что-то нехорошее о человеке, мы постепенно скатываемся к осуждению этого человека. А вы же сами знаете, что есть такой грех, да, осуждение. И в Священном Писании Господь говорит своими устами, что не судите, да не судимы будете. Поэтому нельзя осуждать не только и говорить плохо о усопших, но и о живых то же самое. Вот этому тоже надо учиться. Великий пост. И вы говорите вот эти вопросы, которые связаны с темой усопших людей, перешедших в мир иной. Ведь во время Великого Поста практически все субботы родительские. И в эти дни церковь особо молится за своих чад, христианских чад, которые перешли в мир иной. Поэтому по календарю обязательно надо смотреть и во время Великого Поста не только думать о себе, а еще помолиться о своих родственников, которые перешли в мир иной, о знакомых, о близких, которые мы помним. И следующий вопрос от Марии. Есть такое поверье. Нельзя долго оплакивать своих покойных родственников, потому что они на том свете тонут в наших слезах. Скажите, так ли это на самом деле?
Насчет того, что тонут, я думаю, это такая педагогическая, назидательный момент, как человека вразумить. Вот как человеку дать понять, что нельзя так делать. Безусловно, мы можем поплакать, вспомнив своих близких. Это не вопрос. Но когда человек убивается, когда он перестает реально оценивать действительность окружающую из-за горя, которое его постигло, такое бывает часто. Но потихоньку, и вам скажут и специалисты, и духовники, и священнослужители, нужно понимать, что смерть – это не конец. Вот если бы мы не верили в будущую жизнь, для нас бы это было что-то страшное. Действительно, есть жизнь, есть гроб, я прожил, меня закопали, больше... Я вообще, в принципе, больше не существую. Христианство говорит совершенно о другом. Мы всего лишь переходим в иной мир. И вот что интересно, люди забывают о таком очень удивительном даре, который Бог дал человеку – молитва. Ведь заупокойная молитва усопших – это и есть та ниточка, которая нас соединяет. Поэтому вместо того, чтобы убиваться, горе есть горе, я не хочу принижать горе любого человека, родителей, которые теряют своих детей, да? Когда дети хоронят своих родителей или близких. Горе всегда есть горе, но должна быть всему мера. Если вы чувствуете тоску, идите в храм. Если чувствуете одиночество, поставьте, зажгите свечи в память своих усопших, напишите поминовение, посидите в храме, подумайте, и вам станет намного легче, потому что смерти нет. Смерть – это, как апостол Павел говорит, это приобретение, это переход из одной жизни в жизнь другую. Потому что мы будем жить вечно, мы вечно живем как личности. И более того, нас же ждет там Христос, Он сказал, что я вас там буду встречать сам. Поэтому часто смерть называли и таинством, часто смерть называли неким таким событием очень важным, готовились. Вот когда вы откроете церковный календарь, вы увидите, что там очень много написано святых. А вы знаете, что даты их смерти написаны там. То есть смерть – это рождение для новой жизни. Да, даже смерть, она важнее, дата смерти важнее дня рождения. Хотя, конечно, дни рождения мы тоже празднуем, Рождество Христа же празднуем, да, как Господь пришел. Но и более почтительнее мы относимся, и более высоко мы празднуем Пасху Господню. Поэтому смерть – это не конец, это начало. Так, примерно в продолжении темы. Вопрос от Ивана из Подмосковья. У цыган есть такой обычай. Они на похоронах пляшут и поют песни, провожая в последний путь усопших родственников. В то же время цыгане ходят в церковь. Скажите, пожалуйста, как церковь относится к такому обычаю? Вы знаете, вот когда мы увидим, допустим, тот же африканский континент, увидим, как живут там племена и какая культура жизни у них. То есть это люди природы, да, это люди, у которых есть свои какие-то традиции. А вы посмотрите, как в Африке проходят богослужения христианские. Они могут и приплясывать, они играют в барабаны, они хлопают в ладоши. То есть но они это делают, конечно, исходя из тех чувств, которые их переполняют, это их жизнь, это их традиции, еще раз хочу сказать, которые церковь не перечеркивает. Церковь одухотворяет, христианство, оно дает иной смысл. А что касается вот того вопроса, в храм ходят не только люди, которые называют себя цыгане. Я знаю, что огромное количество людей этого этноса, этой национальности, они верующие христиане. А то, что у них есть свои какие-то традиции, но это традиции их народа. Главное, чтобы они, безусловно, у нас, вот смотрите, когда хоронят актрису или актера, что делают, когда аплодисменты? Под аплодисменты. И вообще, когда Папа Римский, допустим, восточное возьмите христианство, Папа Римский выступает в церкви, после проповеди ему аплодируют. То есть, видите, есть определенные традиции, которые напрямую не связаны ни с вероучением, ни с основами христианства. Это всего лишь те традиции, которые живут параллельно. Они не нарушают никаких наших вероучительных основ, но они присутствуют как традиция нашего народа. И любых народов, о которых мы вот сейчас говорилось. Следующий вопрос от Валерия из Великого Новгорода. В последнее время мне очень часто стали сниться покойные родственники. Меня это беспокоит. Скажите, пожалуйста, почему это происходит и что делать?
Что делать? Сразу хочу сказать, нужно, безусловно, если кто-то приснился из усопших, прийти в храм, поставить свечи, написать поминовение. Вот это самое первое. А второе, насколько усопшие могут нам являться, насколько они могут участвовать в нашей жизни, это вообще тема для отдельной беседы и не на один час. Вот. Все-таки усопшие находятся в ином мире. И мы прямо знаем, притча о богаче и Лазаре, да, и мы с вами читаем, что там ему говорит Авраам, богачу, между вами и нами огромная пропасть. Хотя вот этот бедный богач, который из-за своей жизни оказался в огне ада, он вообще-то Авраама говорит, пойди, отправь Лазаря туда, к братьям, чтобы он наставил их на путь истины. Авраам говорит, даже если он придет, они ему не поверят. Имеет закон, пускай исполняет, и будет им хорошо. Поэтому усопшие снятся, это ни к чему, ничем не обязывает. Но если вы хотите, вспомнили этого человека, то, конечно же, нужно за этого человека помолиться. Дальше Степан из Петербурга. Вот о чем он спрашивает. Многие родители называют своих детей в честь родственников. Дают имена своих родителей, дедушек, бабушек. Часто происходит так, когда ребенку дают имя своего погибшего или усопшего родного. И скажите, пожалуйста, не повторят ли таким образом судьбу своих родственников эти дети? Безусловно, нет. Вспомните Ветхий Завет, вспомните Рождество Иоанна Предтечи, когда к отцу подошли, спросили, как ты хочешь его назвать, он взял дощечку, написал, потому что ангел Божий наказал его за то, что он не поверил, что от них родится Иоанн Предтеча. Отец пророка Божьего был наказан немотой, он не мог разговаривать. Попросил дощечку и написал Иоанн, имя ему. Тогда родственники говорят, в твоем роде никого нет, ты должен назвать именем свое дитя, именем родственников, которые были в твоем роду и жили. Поэтому называть именами своих детей в память, да, там, не знаю, отца, или бабушки, дедушки, каких-то родственников, это существует. Да, существует, но это чисто человеческое установление, потому что все-таки в христианстве мы имена носим святых. Вот назвали меня Сергием, у меня покровитель не мой дедушка Сергей Аркадьевич, да, а у меня покровитель все-таки преподобный Сергий, святой, который есть в святцах, который есть в календаре, есть ему икона, есть житие, я читаю это житие, я молюсь преподобному, чтобы он меня... Назвать память – человеческая традиция, поэтому ничего никуда не перейдет. Почему? Потому что сам человек делает свое имя. Сам человек из себя и свое имя делает или авторитет, или это достойная будет личность общества, в котором живет, или, к сожалению, свою судьбу. Да, сам. то есть человек сам определяет даже не судьбу, а определяет то, что его имя будет наполнять. Потому что его имя может говорить о порочной жизни человека, или имя будет говорить, что это достойная личность общества. Делами, своими делами. Следующий вопрос от Надежды из Волхова. Говорят, что Бог не дает испытаний не по силам человеку. Вот в жизни были такие случаи, когда мать не смогла пережить смерть своего ребенка и ушла из жизни. Еще случаи, когда мужчина потерял работу, которая была для него смыслом жизни. От тяжелейшего стресса он заболел и скончался. И таких примеров немало. Хотелось бы услышать ваше мнение. К сожалению, так устроена человеческая жизнь, что нас часто испытывают, жизнь испытывает. Господь посылает какие-то испытания, ограничения для того, чтобы мы из этих жизненных испытаний вышли победителями. У кого сильная вера, у кого сильный дух, то, конечно же, человек выходит, поверьте мне, потому что я на своем пути, жизненном пути встречал также много трагедий, которые могли бы подточить мои силы или, в принципе, сломать меня. И я знаю много семей, много людей, которые, пройдя горнило всех этих страшных зачастую испытаний, оставались людьми, наоборот, становились добрее и находили смысл своей жизни совершенно в иных вещах. Поэтому, я думаю, слабость веры, вот это самая основная причина, слабость веры, когда человек, встретившись с этим испытанием, ломается. Вот здесь очень важно, братья и сестры, отмечу и скажу, очень важно наше участие в жизни других людей. Ведь зачастую мы проходим мимо, ведь зачастую мы лишний раз не позвоним тому, у кого случилось горе.
Мы лишний раз не придем к этим людям. Мы оставляем таких людей в одиночестве. Вот человек потерял работу. У тебя есть возможность на своем предприятии пойти сказать: слушай, а не нужны нам работники там, в качестве дворника даже. Прийти к этому же потерявшему смысл своей жизни и поучаствовать с этим человеком, сказать: слушай, ты потерял работу, а вот я узнал, а он нам нужен, пойдем к нам. Понимаете, вот наше участие. Не вопрос, что человек остался один, а кто его оставил одиноким? Мы. Мы зачастую, закрываясь своими проблемами, не думаем о других. Вот в этом тоже наш грех. И то, что люди часто ломаются, это вина и наша. Знаю, протянуть руку помощи. Обязательно рука помощи должна быть. Узнали беда у человека? Позвоните, спросите, поддержите. В этом ничего такого нет. И все равно человек, чувствуя сочувствие, чувствуя сопереживание, он всегда найдет силы. Да? Как всегда мы говорим, мы не одиноки даже в наших бедах. В радостях мы не одиноки, а в бедах тем более не одиноки. Помимо близких, конечно, с нами Господь. И как говорят, что Господь в этих испытаниях смотрит наш уровень нашей веры. С поддержкой легче выйти из стресса. Да, конечно. Дальше Роман из Москвы пишет. Однажды мой дед рассказал мне, что он увидел Бога. Дед спросил у него, когда он заберет его к себе, на что Бог ему ответил: еще не время. Через несколько лет дед снова увидел Бога, и он сказал, что время пришло. И в этот день дед скончался. Он рассказал мне эту историю перед смертью. Скажите, что это могло быть и как можно объяснить это явление? Наши благочестивые предки, почему-то Господь им открывал час их ухода из этого мира. Искать каких-то видений, встреч с чем-то потусторонним, наделяя, но ведь это Он сказал, это Бог, а Бога никто никогда не видел. И может ли Господь являться, наверное, простому человеку, не знаю. Вообще Бог может ли являться, потому что Господь, Он всегда должен быть с человеком. А какое-то внутреннее осознание, вот я говорю, что есть случаи, когда пожилые люди просто приходили в дом. Есть великолепный фильм Павела Лунгина, по-моему, «Остров», да, и там очень хорошо показано отец Анатолий. Господь ему открыл: сегодня ты будешь уходить ко мне. Он одел белую рубашку, лег в гроб, да, еще я ухожу. Вот так же и нашим предкам зачастую Господь давал видение дня своей кончины. Вот. Но она от нас сокрыта, поэтому что, кто там являлся, что там, если, просто воспринимать это как жизнь, как жизненная, наверное, жизненная ситуация. А так к этим всем видениям надо быть очень-очень осторожными, потому что зачастую под этими видениями может скрываться нечто другое. Отец Филарет, спасибо огромное за интересную беседу. Все было замечательно. И в преддверии Великого Поста я вас попрошу по традиции в конце нашей передачи обратиться к телезрителям, к вашим прихожанам, к людям. Да, братья и сестры, безусловно, первое мое пожелание, чтобы мы с вами чаще встречались в Божьем храме. Приезжайте к нам в монастырь, идите в храм, который находится рядом, посещайте великопостные богослужения, которые носят обязательно назидательный характер, важный характер для вас. И более того, как я уже сказал в начале нашей программы, я бы хотел, чтобы каждый, кто вступает в пост, обязательно вышел из него с победой, чтобы что-то победить в себе, чтобы что-то исправить. Как всегда говоришь, стать терпимее, стать более человечными. Вот это, наверное, самое важное. В наше непростое время, время ожесточения, время лжи, чтобы мы всегда оставались людьми. Да хранит всех нас Господь, братья и сестры, во время поста. Спасибо большое. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, присылайте свои вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи. Со всех краев земли русской едут сюда люди, чтобы оказаться у истока, остановиться, вспомнить наших великих предков и обрести силу, насладиться красотой родных просторов и впустить в сердце покой, войти в храм Божий, прикоснуться к величайшим святыням и наполниться. Приехав сюда однажды, вы обязательно захотите вернуться в это место.
Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное.